Итак, здравствуйте, дамы и господа. Хотел я сначала записать немножечко другую тематику, но выбрал я в итоге подготовку к ивенту. То есть сейчас у нас в пятницу будет Рост до небес, а через неделю у нас будет ивент. И давайте немножко поговорим о героях, которые будут в этом ивенте. Их всего трое, соответственно, легендарных, трое эпических и трое редких. И это Ангелия, несущая свет, Легион Бог Войны и Ханзо. Ханзо у меня нет. Но про всех остальных, начиная с синих, мы с вами сегодня и поговорим. Итак, в первую очередь это Дева. Так, вот она. Небесная Дева. Она имеет полет и также имеет щит судьбы. Плюс имеет, такие, скажем, средние характеристики. Вот она у меня прокачана и даже пробуждена на 11-м, доведена обратно до 11-го, но все равно не является она чем-то фантастическим. Про духовные связи, вот можно сказать. Эпические, это связь душ 4-я, 3-я это у нас редкие идут. Соответственно, 2-я и 1-я связь душ. Вот. Следующий у нас это синий легион, то бишь вот он. Это бессмертный воин. Также он у меня пробужден на 16 уровне, он у меня уже пробужден. И догнан обратно до 11-го. Дает он атаку союзникам порядка, включая себя. И при появлении союзника порядка получает здоровье. То есть определенное количество. И вот его духовные связи. Опять же, взаимосвязь идет с Ханзо и Ангелией. Плюс еще Ржабисль добавлен. Также порядок природы здесь у него. 3-я духовная связь. Здесь уже хаос порядок. И, соответственно, синяя небесная дева. Вот. И 3-й герой, то бишь Ханзо, это неприкасаемый. Все трое ближники. Сейчас мы его найдем. Вот он, неприкасаемый. Он имеет небольшой блок и также имеет щит судьбы. У меня он пробужден на 11 уровне. Можно его довести до 11, даже до 16. Пока не вижу в этом никакой необходимости. И также его духовные связи. Все вы видите на экране. 4-я, 3-я, 2-я и 1-я. В принципе, о них сказать особо нечего. Да, на высокой прокачке они уже выглядят посимпатичнее, но не настолько, чтобы прямо гнать его сейчас. То есть, да, на 21 уровне 72-38 со щитом судьбы и блоком 30 он, конечно, будет выглядеть очень здорово. Но пока до этого мне лично еще далеко. Поэтому мы с вами перейдем к эпическим героям. И, соответственно, очень хороший эпик, который может зайти даже в основную пачку в лигу. Это Крылатый Рыцарь. Периодически я его встречаю. Даже на 10 лиге. Конечно, там уже прокачка где-то в районе 16 уровня. То есть 54-149. У меня он пробужден 2 раза. На 6 и на 11 уровне. Соответственно, там он выглядит уже посильнее. И плюс на 16 он уже наносит 62. То есть, что сносит, в принципе, частенько камни Шаамуны. Потому что они как раз равны 62. Если без всяких бафов и прочего, то сносит на раз. Вот. Итак, он наносит урон врагам хаоса, то есть всем врагам хаоса. Это и здания, это и там призываемые существа. Все, что относится к фракции хаос, наносит ему урон. Атакованно дает атаку союзникам и имеет также полет, что немаловажно. И вот ее духовные связи. Соответственно, не буду я сейчас делать, потом сделаю. 4-е, 3-е, 2-е и 1-е. Завязано, в принципе, на принципе. Так, следующий у нас это Предвестник войны, то бишь эпический легион. Перед атакой союзника порядка дает ей пробивание. И также дает при атаке плюс союзникам к здоровью.
Также он у меня пробужден на 6 и на 11. Ну и вот его духовные связи. Вот завязано здесь на Ханзу, нужен мне Ханзу. Это герой начального ивента у нас Ханзо. Там же, где Матриарх Иона и Черномор. Но я, к сожалению, тогда мало об игре знал. Особую информацию как-то я нигде не искал. И пропустил я этот стартовый ивент, ничего с него не поимел. Третья связь душ, вторая и первая завязана на эпическую Ангелию. Так, ну и третий у нас как раз это Ронин. Получает плюс к атаке за каждого союзника порядка. Также получает плюс к здоровью за каждого союзника порядка. Вот в принципе и все. Он у меня также пробужден на 6 и на 11. Вот, как я и говорил, Ханзу у меня нету. По лиге он падает в 8, ну так что вот можно достать его со стартового ивента, либо с события вот сейчас можно будет достать. В принципе, он мне нужен для духовных связей и прочего. Ну и связь душ его. 4, 3, 2 и 1. Ну это вот что касается эпиков и редких. Ну а теперь перейдем, собственно, к основному. Это легендарки. Вот моя Ангелия. Я ее достал. Есть такая штука, как боевые наборы. Они появляются в событиях раз в месяц обычно. Вот, я ее достал с боевых наборов. Купил тогда, по-моему, это первый был как раз мой самый боевой набор. И что-то там 25 рублей с меня попросили. Я за 25 рублей и купил себе Ангелию. Ни разу не пожалел. Ангелия отличный перс. Нужны мне на нее души, хотя бы до 11 ее догнать. Она вот у меня пробуждена на 6. Ну вот на 11 карточек подсобираю, догоню до 11 и можно еще раз пробуждать, чтобы вернуть на 11. Итак, при атаке она наносит урон 3 случайным героям, кроме порядка, то есть и природа, и хаос будут получать урон. При этом они будут получать как ваши, так и герои противника. При появлении врага дает щит судьбы союзному варлорду. Это увеличивает живучесть, помогает. Также имеет небольшой блок и имеет полет. Ну и, соответственно, духовные связи ее вот. Здесь уже сплошные легенды. 4, 3, 2 и 1. Это что касается Ангелии. Очень хороший герой в пачке порядка. Чистого выглядит очень даже симпатично. Ну и основной, пожалуй, герой этого ивента. Топовый герой порядка. Наитоповейший и который заходит абсолютно везде. Это Легион. Его умение, также вот покажу, он у меня пробужден на 6 уровне. До 11 я его еще не догнал, соответственно, душ мало. Очень надеюсь, что мне нападает много Легиона, не как Масуры в этом ивенте. Один раз она мне упала, при этом открыл я там хренову тучу сундуков. Ну, ладно, не будем о грустном. Итак, при смерти врага дает атаку союзникам порядка, включая себя. При атаке дает здоровье союзникам порядка, включая себя. И при атаке союзника порядка получает дополнительную атаку на 1 ход. То есть, если мы его поставили вниз поля, наверху у нас стоит там 3, 4, 5 союзников порядка, они проатаковали, соответственно, он проатакует там 5, 6, 7 раз. Соответственно, за это время он всем прибавит на это же количество здоровья, то бишь сколько проатаковал, вот умноженное на это. И плюс, если он кого-то или до этого кто-то убьет, или он сам убьет, то есть плюс будет атака всем союзникам порядка. Вот так вот. Нету у меня легендарного Ханзу, как я уже сказал, к сожалению. Но я озвучу вам его умение. Итак, он дает контратаку союзникам в ближнем бою, включая себя. Также, если погибает враг, он получает щит божественный. И также снять щит с любого героя божественный на поле боя получает плюс к атаке. То есть вот такие у него умения. Где-то здесь будут наверху скриншотики. И вы все увидите. Вот что касается героев легендарных, редких и эпических на следующий ивент. Ивент у нас имя мне Легион. Пройдет он у нас 24 сентября. Соответственно, готовимся. При этом не забываем, копим золотишечко на Роз до Небес.
Всем желаю успехов. Я этот рост до небес пропускаю. Я коплю дальше. Коплю до 3 миллионов. Также вот хочу вас предостеречь от моей ошибки. Начал я охоту. И выпало мне самое омерзительное задание, какое могло только выпасть. Это открыть 15 эпических сундуков. Под эпическим сундуком подразумевается то, что там должен находиться эпический герой. Я не смогу его выполнить. Негде мне взять еще 4 эпических сундука. Изюма у меня, как вы видите, нету. Ну, вот это задание я сделаю. Подарите души друзьям. А вот с этим я зависну. И из-за этого проблемка. Так что старайтесь все-таки начинать охоту, когда у вас достаточно ресурсов для того, чтобы ее закончить. То есть я вот потеряю 40 карточек. Да, как бы прокачал я Дрогана на 5 уровень. Но вот эти 40 карточек я потеряю. Вот то, что я получил бы за выполнение всех 10 заданий. Так что предостерегаю вас от моей ошибки. Настроение у меня омерзительное. Но ничто не должно мешать нам продвигаться. В итоге дошел я до этого задания, соответственно, карточек Масуры мне вообще не упало. Упало мне один раз только. Плюс я чуть-чуть перевел, чтобы хотя бы до 6 ее довести. Вот, соответственно, это бы задание я все равно не выполнил, ибо слишком много надо было бы мне еще искр пооткрывать. Ну и, соответственно, ивент я не закончу. Как бы это ни было прискорбно. Ну, это не последний ивент в моей жизни. Буду стремиться, буду пытаться что-то изменить. Также выпадало мне тут такое интересное задание. Вот оно. Не задание, а акция. То есть, если кто-то реально донатит, то я бы не советовал вот это вот покупать. Даже то, что вы получите за 4 по 10 призывов, 4 легендарки, ну, за 5000 рублей. Ну, единственное, что если вам нужен очки VIP нужны, то, соответственно, пойдет. А так, гораздо лучше купить вот это. Ну, если вы, опять же, реально донатите. Вот это интереснее гораздо. Вот это чисто под акцию. То есть 25 КАИЦ, ну, не знаю, готовы ли вы столько покупать. Вот, в принципе, и все. Как я и говорил, Масуры мне вообще не выпало. Но зато, когда я открывал сундуки для того, чтобы выполнить задание для охоты, легендарок мне нападало просто космическое количество. Мне упал и Йорик. Мне упала Дискордия. Это я уже открывал сундуки по одному сундуку. Почти в каждом было что-то. То есть вот мне упал Механик Гир, 210 карточек. Мне упала Тесла. Мне упал так. И Диплюс, по-моему, мне. Или Диплюс, или кто-то мне еще. Что-то мне еще. И вот, и Генерал Зармы мне упало еще 210 карточек. То есть за 5 призывов, которые я открыл по одному, мне упало 4 легендарных героя. То есть один призыв только был эпический. И при этом эпических вообще не было. То есть если бы вместо легендарок не падали эпики, я бы сделал это задание. Но, с другой стороны, 800 легендарок за 500 получается там 600 изумрудов. Я считаю, это тоже неплохо. Я, как бы, конечно, очень расстроился, что не сделал эту охоту. Но, с другой стороны, все, что не делается, то к лучшему. Зато легенд нападало. Ну и по поводу башни тьмы. Если накоплю изумрудиков к тому времени, то, соответственно, будем проходить. Нет, значит, ну, как придется. Вот. Собственно, все, что я хотел вам сегодня рассказать, ребят. Готовьтесь к ивенту. Готовьте, я еще раз повторяюсь, карточки. Сейчас еще раз вам их покажу, чтобы не забывали. Вот, уже начинайте, можете, в принципе, делать запросы этих карт. Первая, вторая и, соответственно, третья. Из эпиков это первая, Предвестник войны, Крылатый рыцарь, ну и Ронин. Вот. Соответственно, из легендарок это у нас Легион, Ангелия, ну и Ханзо. Вот. На этом я заканчиваю. Всех благодарю за просмотр. Ребята, рад очень вашим активностям. Поэтому призываю, кто на моем канале первый раз, если не трудно, подпишитесь, поставьте колокольчик. Дальше будет только интереснее. Спасибо вам за лайки, за просмотры. Крайне благодарен. Ну, а на этом уже точно все. И я говорю вам пока-пока, ребят. Пока.